Всем доброе утро. Я хочу раз и навсегда поставить точку в одном вопросе, который очень часто задаются на моем форуме. Я хочу просто прояснить эту ситуацию, чтобы больше этих вопросов не было, я надеюсь. Часто мы читаем в форуме, значит, подобные просьбы. Дайте заговоры вернуть долг, помогите вернуть долг и так далее. Во-первых, скажу, что у меня есть несколько заговоров, подаренные вам вернуть долг. Потрудитесь поискать, никто не обязан за вас все прямо вручить вам в руки. Во-вторых, хочу вам сказать, что именно вернуть долг через магию очень сложно и порой невозможно. Не воспринимайте магию как волшебство. Магия – это работа. Магия – это очень трудный процесс. Это работа с энергиями Вселенной. И магия может очень многое. Но не на все стоит тратить свое время и средства. Кроме того, с помощью магии мы не поменяем суть человека. Это нереально. Это суть, это душа дана ему с рождения. И магия никак не может поменять и сделать из подонка хорошего человека, из хорошего человека конченого подонка. Можно окружить его различными проблемами, я не знаю, бить его со всех сторон, но он не станет подонком. А подонок не станет хорошим человеком. Поэтому вот эти бесконечные просьбы сделать так, чтобы должник вернул долг и прочее, прочее. Во-первых, скажем, что вы сами виноваты в этом. Мне очень часто пишут женщины, которых обманывают брачные аферисты, и сколько бы об этом ни писали, ни говорили, все равно у них мозги не включаются. Вот мне буквально 2 дня назад еще одна написала, что вот посылку там просили забрать, вот он хотел приехать со мной жить и сказал, что посылку там всего лишь надо забрать, таможни остановили, помогите, пожалуйста. Я вот деньги отправила, $2000, потом еще 500, я не знаю что, вот и так вот мы... Он потом сказал, что его не пускают. Хочу вернуть долг. Вы хотите вернуть долг у кого? У подонка. Начнем с того, что вы сами глупая особа, если вы верите в такие сказки. И попадается женщина уже за 40. Казалось бы, жизненный опыт для чего дан вообще? Это ладно. Так ее 1 раз обманули, она 2 раз попалась на это. И теперь сегодня утром мне показывают 3-го. Вот ему можно поверить, он вот мне сфотографировал там целый чемодан денег, мне показывает, долларов. Он сказал, что вот у него есть деньги, он мне их обязательно отдаст. Знаете, я просто сказала, пошла вон отсюда. Я говорю, пошла вон. Ты достойна, чтобы тебя обманывали. Поэтому пошла отсюда вон и не занимай, пожалуйста, мое время. Если человек настолько туп, то мне сказать нечего. Как говорил один из мудрых людей, отдавайте в долг и забывайте, но отдавайте столько, сколько не жалко потерять, потому что обязательно потеряете. Как правило, как только заходит речь о деньгах, дружба рушится всегда. Или ты не даешь этих денег больше, или долг тебе не возвращает, рушится дружба между людьми, между семьями. Поэтому стараемся с друзьями вообще не иметь денежных отношений. Потому что у денег есть такая разрушительная сила в том числе. Как только она попадает в руки недобросовестного человека, рушатся отношения. Давайте разберемся. Вы отдали в долг человеку, человек не возвращает. И вы просите через магию вернуть эти деньги. Чтобы воздействовать на этого человека, наказывать, бить и так далее, нужны определенные суммы, которые вы должны оплачивать за эту работу темным силам. Так игра стоит свеч. Если вам должны $1000, вы должны примерно 1000 ей отдать, чтобы это 1000 вернуть обратно. Если человек
лишен чувства стыда, совести. А у людей непорядочных всегда отсутствует совесть. Бесполезно их вызывать каким-то там, знаете, угрызением совести. Если у человека отсутствует совесть, как вы собираетесь у этого человека выманить свои деньги? Как? Нагнать страх. Согласна, в древние времена это работало. Когда человек еще боялся наказаний сил Вселенной, либо Бога, было в нем что-то святое, он еще боялся, он еще переживал за своих детей, за свое потомство. Если нагоняли страх на него, если ночью приходили, если угрожали, если говорили, что заберут детей и так далее, он пугался, он боялся этого, вот от этого внушения приносил, отдавал деньги. Сейчас люди так осатанели, сейчас люди настолько аморальные стали, особенно те, которые кидают людей, особенно те, которые зарабатывают этим, кто брачный аферист, кто еще что-нибудь. Вы не представляете, сколько женщин мне пишут такое? 7 тысяч вот отдали долг, он был хороший мальчик, пришел там свататься к моей дочери, помогите, а то отец узнает, мы не знаем, что делать. У вас мозги вообще есть? Он 3 дня с вами знаком, уже просит 7 тысяч долларов, срочно ему дело надо открыть. А кто он тебе, чтобы ты это дала? Люди стесняются отказать. А что, нельзя сказать, извини, но у меня нет таких средств, я навряд ли смогу тебе помочь. И больше с этим человеком вообще не связываться. Так вы готовы из-за постельных утех на все. Вот такими, как вы, пользуются они, прекрасно чувствуют. Они тонкие психологи. Если вам кажется, что они дураки, вы очень сильно ошибаетесь. Они очень тонкие психологи. Они подкупают, они так могут вами манипулировать, что вы просто даже не заметите. Из зон звонят женщинам, знакомятся. Вот, вы знаете, я вот полюбила его, потому что он честно сказал. А что он сказал честно? Он сказал, вот зачем тебе со мной быть, и мне еще большой срок сидеть, ты хорошая, там, устрой свою жизнь, вот это меня подкупило и так далее. Так он прекрасно знает натуру женщины. Женщина сочувствует, в ней есть мать, понимаете, это материнское начало сидит, сочувствовать. Я ему так нужна, вот без меня он пропадет, я необходима, кто-то же должен и ему помочь. В женщине это есть, и вот давят на жалость, вы сами не понимаете, как вами манипулируют, как дурами. И начинается, вот мне там, солнышко, деньги нужны, там, домой маме операцию делают, вот сюда на этот счет ложи, мне вот нужно на это, на то. И вы не чувствуете, вы уже становитесь жертвами этих обстоятельств, вы уже идете на поводу этого всего, вы уже попали, понимаете, в этот капкан. И не знаете, как вырваться. И вам стыдно сказать, пошел ты нахер уже. Я не обязана всю свою жизнь отправлять тебе на зону, твоим друзьям, дружкам, на твои проигрыши, карты, я не знаю, на что-то еще, деньги. Пошел вон. И он крутит, вертит несколькими дурами. Вот насколько у них терпения хватит, настолько и крутит. И вы понимаете, что вы хотите вернуть долги с людей, у которых напрочь отсутствует совесть. Напрочь отсутствует внутренний такой, знаете, голос какой-то человеческого начала. Нету этого. На что воздействовать, я не пойму. На что там воздействовать? Что сказать? Чего? Навести на него страхи? Ну и что? Утром проснулся и помыл лицо и сказал, ну, чего только не приснится, все. Невозможно на человека бессовестного навести какое-то угрызение совести. Ну что можно навести? Всю его семью положить? Ну хорошо, можно это сделать, там, приложить максимум усилий, оплачивать этот труд и сделать. И что? Он их похоронит, поплачет немного, пошел дальше. Такие люди не чувствуют, откуда идут удары и за что они получают. Это бесполезно на него воздействовать. Поэтому я дала вам ритуал отдать свои болезни должникам.
Если должник не хочет вернуть долг, то пусть он забирает ваши болезни и трудности в жизни. Вы поймите, это в древние времена, еще раз говорю, можно было воздействовать. Приходили ночью во сне, запугивали, человек просыпался, собирал там деньги, ранним утром бегом бежал, отдавал. Так было с одним другом недобросовестным моего деда, который был должен ему. И мой дед, ему пришлось продать теленка и отдать долг. И моя бабушка, когда узнала, рассвирепела. Я не могу сказать, что она делала, потому что я была маленькой, я не помню это все подробности. Но я помню, что с утра пораньше он пришел, постучал, сказал, мой покойный отец приснился и сказал, ты сволочь, что творишь? Отнеси этому человеку, отдай его деньги. Но сейчас на людей вот нашего века очень трудно воздействовать, поймите. Человек оскорбляет ведьму, зная, что плохие будут последствия для него, для его семьи. Но он это делает. У него разума не хватает остановиться. У него наглости хватает продолжать. Понимаете? Хотя знает, что ничем хорошим это не закончится. Но идет на это. Потому что терять нечего, потому что кончены уже. Потому что отморожены уже. Вот у таких людей требовать обратно долги, это, это гиблое дело абсолютно. Поэтому не приходите с этой просьбой. Еще раз говорю, это настолько трудоемкая работа, что вы больше отдадите, чем возьмете. И я вам сказала, я вам специально подарила ритуал. Отдать свои болезни должнику и болезни ваших будущих поколений его поколениям. Потому что долг – это как дыра. Пока ты не расплатишься с этим долгом, все время будет у тебя тянуть силы, Вселенная. А наводить на них, запугивать бесполезно. Поймите, еще раз говорю, не потому что не воздействует. Может он заболеть, он может пожелтеть, извините меня. Он может ходить еле-еле, он может на костылях уже двигаться, но он не отдаст все равно. Он все равно не понимает, почему у него такое. Даже если ты позволишь, скажешь, вот если ты не отдашь, еще хуже тебе будет, он не обратит на это внимания. Люди сейчас стали такие, у них внутренний голос совести умер. И поэтому менять их к лучшему это нереально. Поэтому оставьте эти мысли. Все, оставьте, идите дальше. Он обязательно за это расплатится. Нет такого долга, чтобы не вернулось, скажем так, болезнью и катастрофой человеку, если он кому-то должен. Сколько было таких людей, богато живущих, там, жен олигархов, которые везде, на всех газетах, их лица, их фотографии, они там все самые дорогие бриллианты на них и так далее. И какой был итог их жизни? Многих из них похоронили под номерами, потому что ни родных, ни близких, никого рядом не было, когда они померли. То их убили, то они в каких-то авантюрах были и так далее. Все равно за эти долги расплачиваются люди, понимаете? Они тоже должны. Они взяли у кого-то. Они кого-то обманули, они кого-то кинули, у кого-то отобрали, кого-то крышевали, кого-то просто выжимали до последнего. И итог их плачевный. В итоге все равно. Это все просто так не уходит. Оставьте это и живите дальше. Оставьте, махните рукой. Бесполезно. Вы будете всю свою жизнь посвящать на то, чтобы вернуть этот долг, вы бы уже 10 раз больше заработали, чем этот долг там есть. Понимаете? А если человек очень любит обманываться, его будут обманывать вечно. Если ему это нравится. Если у него такая низкая самооценка. А воздействие, еще раз говорю, на бессовестного человека бесполезно. Совести у него нет. Он это увидит, он это почувствует, он почувствует наказание, он все почувствует, но все равно не отдаст. Потому что ему никого не жалко, ни близких, не отдаст и все, понимаете? Не отдаст, говорю вам еще раз. Похоронит друг за другом близких, родных, всех, но долг вам не отдаст. Напоследок расскажу вам такой интересный анекдот. Когда мужик, сильно пьющий, выходит на балкон
и забывается, или голова кружится. В общем, перевернулся и прямо упал с 8 этажа. И пока летит, думает: Господи, спаси меня, Господи, вот умоляю, прошу, клянусь, я ни капли пить не буду, если ты меня спасешь. Вот он упал на эти веревки для белья, потом приземлился на сугроб и остался жив. Встает, значит, трогает себя везде, руки, ноги, все целое, все хорошо. Ой, как хорошо. И думает: надо же, когда человек в опасности находится, всякая херня приходит в голову. Пойду-ка я выпью за свое спасение. Понимаете? Так что отряхнулись они и пошли дальше, как с гуся вода. Ну и что у них мать померла, например, внезапно? Ну, бывает, с кем не бывает. Смерть, всякое бывает. Даже если он понял за его грехи, за его содеянное, бесполезно. Ну и что в аварию чуть не попал? Ну, с кем не бывает. Всякое бывает. Ну и что его чуть не убили там где-нибудь? Ну, всякое бывает. У всех же так бывает. Причем здесь долги мои? Вы хотите на таких людей воздействовать, чтобы тратить время, силы, деньги, чтобы вернуть долг? Просто делайте выводы, больше не отдавайте никому. Вот и все. Больше ничего. И запомните, есть люди отрицательные, которым вообще нельзя помогать и давать в долг. Потому что после того, как вы им даете в долг, деньги на вас обижаются. И долгое время не приходят. Вы задумайтесь об этом. Есть такой феномен. Вот отдали человеку долг, вроде неплохой человек, попросил, даже вернул. Но деньги после этого вам долго не приходят. И не обязательно, чтобы он что-то начитал, какой-то крадник сделал и так далее. Не обязательно. Просто он сам по себе такой. Очень отрицательный, с тяжелой энергией. И после него очень долгое время вам деньги не приходят. А есть люди, которые подозрительно берут. Дай, пожалуйста, 100 рублей, мне не хватает там вот 100 рублей. Через некоторое время десятками там разменяли или по 50 вам вернули. Может, 15 минут даже не прошло. Ой, это, оказывается, у меня там было, возьми, пожалуйста. Но вернули не вашу 100. А могут и вашу, разные есть моменты. Наговорили, на вас кинули свои безденежье и отдали. Сразу поймите, что это не просто так делается. Одним словом, делайте выводы, умнейте, люди, и не повторяйте ошибок. А возвращать ваши долги, просто не стоит времени, сил и так далее. Считайте, что вы за что-то откупились. Как евреи говорят: спасибо, Господи, что взял деньгами. Всем удачи!